Доброе утро, уважаемые любители рок-музыки. Я надеюсь, что постепенно и не без моей помощи вы становитесь и уважаемыми любителями рок-поэзии. О чем бы мне хотелось с вами сегодня поговорить? Думал, да и решил поговорить о нашей прекрасной голубой планете. Ведь мы же все земляне, а все делим себя на страны, народы, нации и национальности. На левых, правых, толстых, худых, белых, красных, зеленых и серо-буро-малиновых. Забываем, что в главном-то мы неотличимы и едины, ведь все мы жители планеты Земля. И что еще очень важно, нам есть чем гордиться. Есть что рассказать инопланетянам о нашей прекрасной планете и о наших прекрасных человеческих качествах. Вот сегодняшнее стихотворение я так и назвал. О том, чем славится наша планета. Без удачи друзей жизнь возможно прожить. Очень много таких биографий, но без бед и врагов ни один эрудит не дойдет до своих эпитафий. Мы прекрасно умеем врагов создавать, и поступком, и словом обидным. Нам не нужно стрелять и подсовывать яд. В любом случае станешь отличным и врагом, и козлом, и еще кем ты хочешь. Не надейся, что ты отсидишься. Не заметив, ты многим тропу перейдешь, не считая других мелочишек. Но особую ненависть вызовешь ты, если станешь вдруг очень успешным. Никогда не увидишь такой пестроты глаз озлобленных и безутешных. И еще надо быть осторожным всем нам, помогая другим в этой жизни. Люди очень не любят платить по долгам, даже если эти долги бескорыстны. Но с другой стороны, худо нет без добра. Кто не враг, тот нам может быть другом. Опыт надо учесть. Все мы инструктора по созданию врагов себе умным. Создавать научиться бы надо друзей. Нам осталось теперь только это. Говорят, вырастают друзья из детей, с теми, что в детсаду были вместе. Только жизнь говорит, не всегда это так. Лучший враг – это друг, только бывший. Он всегда вспоминает родной детский сад и что в спину всю жизнь тебе дышит. Вот такие вот, братцы, смешные дела. Очень весело жить нам на свете. Очень много врагов, не всегда есть друзья. Этим славится наша планета. Ну вот видите, и нам есть чем гордиться на своей планете. Есть о чем поведать всяким аватарам. Не стыдно, в общем, гостей принять даже из самых далеких галактик. Согласитесь. Но рекламу нашей планеты перед инопланетянами на этом я не закончил. Просто вы же помните, что я не люблю надоедать вам длинными видео. Поэтому продолжу в следующий раз. А на сегодня все. До новых поэтических встреч. И жду ваши комментарии. С уважением, Волощук СД. О существенном и важном, существенном и важном, позабыл о суете, доктор Волощук СД. С вами говорит стихами, существенном и важном, доктор Волощук СД.